Зоя. Ну да. Теперь папка должен ходить снимать. Аферистка. Держи уголовный элемент. Малохольный ребенок. Здорово. И волком. Зоя, ты играться тоже лежа хочешь, да? Твоя лень есть какой-то предел? Ох, ты без комментариев не можешь. Я ж не разговариваю не с тобой. Ты расслабься. Опа, опа, опа. Монстр. Она мне напоминает этого боксера с грушей. Постоянно по ней лупит. А ну, Зойка, хук справа. Давай, пух. Я сказал справа, а не слева. О, молодец. А теперь апперкотик ему. Опа, молодец. Опа, ну, вот. Застряла. А ну подожди, подожди, что она будет делать? Интересно. Ты хитрая какая девка. Ну все, Мелания, хана твоему искусственному дереву. На его ухо и докает. Ну нет, давай. Зоя, ну давай, тяни, ну тяни, тяни, тяни. Давай, солнышко. Ну, опа, опа. Молодец. Черт, ты не ребенок. Лянь устала. Сейчас отдохнет. Она конспирируется. И шифруется, зараза. Не, ну хвостом себя выдает все равно. She's getting excited. К новому прыжку. Сейчас полежу, селенок наберусь и как выскочу. Или скажу, ну вас нахер, я хочу лежать. И то правда. Ну давай, Зоя. Ну, лодотюга. Ты игрушка. Ну все, эксайдмент прошел, все. Поигралась 5 минут и хватит. Хорош. Скажи, люди, имейте совесть.